Привет, ребята. Сейчас будем играть в Roblox, и ко мне пришла какая-то подруга. Точнее, она стала моей подругой. Она тоже теперь блогерша. Мы с ней вдвоем ведем свой канал, мы уже получили вот это. Вот моя кнопка. Так, уже ночь. Я ложусь спать. Чего смотришь? Ложись спать. Сколько там подписчиков? Ах, чувак. Где я могу поставить уже? Сейчас, подождите, я кое-что поставлю. Кое-что мне привет. Вот такой вот у меня кубок. Как вы помните, как вы знаете, короче, на свой канал выпускаю видео про гонки. И каждое видео у них выиграл, мне привели вот такой вот приз. Куда бы его поставить? Сейчас, подождите. Сейчас. Кстати, ребята, знаете, почему я про Roblox выпускал только лишь одно видео? Ну, про паркур в смысле. Потому что почему-то, когда я начал снимать другие видео вдруг с гонками, начал снимать гонки, совсем забыл про Roblox. Сегодня все-таки вот снимаю видео про гонки. Скажите, кое-что нужно изменить. Думаю, это нужно убрать. 8 это слишком мало для моего персонажа. И хотя, сколько мне сейчас по-настоящему лет, я скажу чуть попозже. Я вообще не скажу, не знаю. И хотите, я вам покажу, как в Роблоксе получить кнопку Ютуба. Заходите вот в эту вот коробку, нажимайте на эти вот призы, и тут выйдут вам вот эти вот кнопки. Кто ко мне пришел? Эй, слышь ты кто такой? Это какой-то бандит. Стоять. Слышь ты, иди отсюда, иди отсюда. Как его поймать? Я в доме сирена уже сработала. Он ограбил мой сейф. Я уже достал. Он его поджег. Сейчас, ребята, все. Быстрее собираем мои кнопки. Так, где моя машина? Я уезжаю отсюда. Короче, там мой дом полностью взорвал, поэтому, точнее,
Потом они все взрывают, он вообще его там разносит, поэтому я выезжаю. Ну а что случилось дальше, будет в следующем видео. Всем пока.